Денис Спиридонов в студии. Здравствуйте. Насыщенная, однако, выдалась весна. Творческие коллективы города просыпаются после затяжной зимы и спешат продемонстрировать свои таланты. Кто-то песней, кто-то игрой на музыкальных инструментах, а кто-то спешит пообщаться со зрителями на языке танца. Грандиозный концерт готовит ансамбль современного танца «Дивертисмент». И у нас в гостях его руководитель Александр Лаптев. Александр, добрый день. Здравствуй, Денис. Перед тем, как мы дойдем до концерта и его составляющей, хотелось бы начать с тебя. Все-таки ты у нас в гостях. И с твоей истории. Как ты пришел в хореографию? Началось это все довольно-таки давно, с 6 лет. Традиционно мама за ручку сына привела во Дворец культуры, где был день открытых дверей. Сначала меня мама записала на вокал. Потом такая сказала: ой, а там же принимают в хореографию. Пойдем? Пойдем. И с 6 лет, с 1 класса, началась моя такая длинная дорога в хореографию. Ну, а из вокала пришлось вычеркнуться? Из вокала пришлось самовычеркнуться, когда в 14 лет произошла ломка голоса, и я почему-то не привык к своему голосу. Хотя руководитель вокального коллектива и родители очень сильно и любили, и нравилось им, как я пел, выступал на конкурсах в Казахстане, и в Болгарию ездил на международный конкурс. Именно певческие таланты. Да, именно, да. И в Москву на «Розу ветров» ездил, выступал. У родителей огромная пачка дипломов дома. Дочь приезжает в гости, любит их рассматривать, папины достижения. Ну, а после того, как после 14 лет голос изменился, и в этот период как раз мы стали старшей группой коллектива, там средней группой были еще, появилось очень много выездов, за что, наверное, огромное спасибо моим руководителям коллектива, которые возили нас везде. То есть в Казахстане я, наверное, проще сказать, где я не был. Вот. И плюс мы тоже ездили в Москву и ездили в Болгарию. У меня в 11 классе было самое большое количество пропусков. Но все были по уважительной причине. То есть я постоянно где-то выступал. Ну и как-то так оно случилось, что привязался. Сильно привязался. Пока была ломка голоса, я больше как бы ушел в танцы. И после этого, уже не возвратившись в вокал, просто продолжал заниматься хореографией. Ну, помимо этого, я еще и на фортепиано играл. Но тоже я из-под палки, так сказать. Вот. И не закончил я образование, но как бы навыки какие-то остались. Сейчас мне, допустим, в работе это сильно помогает. Вот. Тогда я об этом не задумывался. Конечно, музыкальный ритм, слух, темп и так далее, так далее. Ну, а потом, после окончания, наверное, средней школы, несмотря на то, что было множество пропусков, прогулов, встает выбор, куда поступать. Понятно, это уже институт культуры или какая-то... Изначально вообще нет. Не институт культуры. В 11 классе, как родители меня все-таки поддерживали всегда. Никогда не было такого, что нет, ты не пойдешь танцевать. Но в 11 классе, когда встал выбор между уже учебой, сдачей экзаменов и хореографией, сказали: выбирай. Вот. И был период, что я не ходил. Вот. Я сдавал параллельно на водительские права, я параллельно готовился к экзаменам, и после Нового года была выездная комиссия с Новосибирского государственного института технического. Я ездил, сдавал экзамены пробные в Усть-Каменогорск. Вот. И тогда не хватило мне 8 баллов для поступления. Ну, как бы был люфт для того, чтобы подготовиться, сдать экзамены и потом спокойно съездить, сдать Новосибирск. Ну, так случилось. Я говорю, эту историю, по-моему, всем везде и повсюду рассказываю. И это не... Ну, правда, как на самом деле так было. Мы с мамой шли мимо Дворца культуры нашего, и на 1 этаже был как раз класс хореографии, где мы занимались. Класс был закрыт, открыты настежь, шторы в окнах были открыты, и лежали костюмы, этот класс родной, и я иду и сворачиваю голову на класс. Мама говорит: ну, а что ты думаешь? Езжай и поступай в хореографию. И все, и было принято решение, и больше оно не поменялось. Ну, так вот резко и бесповоротно определилась судьба. Ну, наверное, буквально. Да. И по истечению времени у тебя есть свой танцевальный коллектив, который знаменит в Мирном, да и, что там уж говорить, за пределами республики. Тоже много где бывали. Ну, спасибо детям, стараемся, да. Да, не было бы детей, конечно. А как история вот началась твоя и Дивертисмента? Как ты попал в коллектив?
Началась история с того, что я сначала приехал сюда на практику, сдавал перед госэкзаменами в институте, была производственная практика. И я приехал сюда, меня устроили. Так, а на минуточку учился где? В каком городе? В городе Барнауле, Алтайская государственная академия культуры и искусств. И аж оттуда сюда? Да, я аж оттуда сюда приехал, так случилось. Вот. Проработал я 2 месяца. Проходил практику я у Анатолия Алексеевича Филиппова на Кустуке. Вот. И в этот момент параллельно Светлана Мельникова, руководитель тогдашней дивертисмента, она была в отпуске. Вот. И Евгения Владимировна Чудинова меня попросила перед сказкой прорепетировать просто с дивером номер. Она говорит, все дети уже готовы, они номер знают, твоя задача просто взять костюм и с ними прорепетировать. Сможешь? Я говорю, конечно. Все, я с ними проработал, и после того, как прошел практику, мне сделали вызов, я приехал обратно сюда уже на ПМЖ, вот, и Светлана Мельникова уволилась. И дивертисмент, средняя группа тогда, осталась без руководителя. Вот. Ну и было принято решение руководством, что возьмешь? Я говорю, конечно. И так получилось, что вот я ушел в современку. Ну, были, конечно, надежды у меня, что я вернусь в народную хореографию, потому что по образованию народник грезил и мечтал. Но как-то так меня затянуло, хотя я детей набрал младших и думал, буду их развивать в народной. Но так как-то произошло, что меня затянуло, увлекло, и я остался в современке, и как бы и не жалею абсолютно. Это какой год тогда был? Это был 2013 год. 13-й Да, год. в августе месяце я устроился. Коллектив существовал уже 12 лет, да, до этого, 2001 года образования. Несколько слов об истории танцевального коллектива. Кто стоял у его истоков и как он возник? У истоков стоял Владимир Левандовский. Коллектив был бальной хореографии. В костюмерной, если мне не изменяет память, висят до сей поры где-то костюмы бальные. Аккуратненько хранятся. Вот. После, я не знаю там уже конкретную историю, как, почему и из-за чего, пришла Светлана Мельникова и начала заниматься современкой. Вот. И после ее ухода продолжил я. Вот. И поэтому уже в этом году это 11-й сезон творческий, как я работаю, и на дивертисменте работаю. Ну, дивертисмент, понятное дело, менялся все эти годы. Ну, конечно, менялся. И составы менялись, и дети менялись. И мы вот буквально вчера для подготовки к концерту пересматривали со старшими, с выпускницами прошлые концерты. И смотрели, насколько техника у детей выросла. Вот. Допустим, у нынешнего поколения, ну, это сугубо мое мнение, но, допустим, я уже вижу по детям, что мне не хватает эмоций от нынешнего поколения детей. Почему? Не знаю. Почему-то они у нас стесняшки. Вот. Старшие составы прошлые составы были сильно раскованней, более эмоциональнее, что ли. Время меняется. Вот. Но технически нынешние дети, допустим, сильно сильней. И постановки уже совсем другие. Я уже смотрю то, что было раньше, и то, что я оставил тогда, и казалось, что это классно. Сейчас смотришь и такой, блин, это не я, наверное. Не пишите нигде, что это я поставил. Ну, ты говоришь, дети стали немножко скованнее, зажатие, но это, наверное, внутри коллектива, потому что мы, как зрители, когда приходим, смотрим, где танцует дивер, ну, это, наоборот, раскрытие такого таланта, танцуют просто замечательно. Ну, и вот мне интересно, есть ли в танцевальных коллективах, вот именно в дивертисменте, такое понятие, как прима? Кому, ну, может быть, любимица такая, которая там как-то ярче себя показывает? Вот если издалека начать, я не знаю, как так получается. Я в прошлом концерте говорил это. Был единственный ролик, где был записан мой голос, а все ведение концерта было отдано на озвучку выпускницы. Это вот одна из прим, допустим, которая сейчас продолжает танцевать. В прошлом году она сидела здесь рядышком со мной, когда мы представляли наш будущий концерт отчетный. Виолетта Сереброва. Вот. И таких примеров в каждом составе по одному, по два человека выявляются девчонки, которые становятся и лидером в коллективе,
И своим танцеванием на сцене они тоже показывают, что они примы в той или иной мере. Пусть у них, допустим, не было у кого-то из них там сольных номеров, я не ставил, либо мы с ними там вдвоем танцевали, дуэт какой-нибудь. Но так или иначе, они либо в первой линии обязательно были, самые центровые. Вот. И как бы весь костяк коллектива на этих девчонках держался. И вот в каждом составе они как бы сами по себе вот так девчонки выявляются. Такая. Это нормально. Да, лидеры должны быть в коллективе, это норма. Но, тем не менее, практически все, участницы коллектива, они подростки. Тяжело ли работать с подростками? Ну, я не знаю, если взять, например, сравнение взрослых. Но с ними тяжело в каком плане? Что, да, у них вот этот период... Характер показывают. Да. Но, как правило, дети же приходят с детства. И ты в них вкладываешь и душу, и не только ты их учишь танцевать, но все равно это без души и без разговоров с детьми и каких-то моральных цитат им не обходится. Вот, поэтому они с детства растут рядышком с тобой, а они к тебе привыкают, и ты к этим детям привыкаешь. Если они остаются и доходят до основных составов, до старшей группы, то как бы то ни было, мы уже друг друга знаем. И они меня знают, и я их знаю. И как бы таких вот кардинальных проблем за 10 лет у меня никогда не складывалось, чтобы что-то было такое страшное, чтобы я думал, а как из этой ситуации выйти вообще? Вот. А на опыте, допустим, со взрослыми коллективами, будучи студентом, когда я танцевал сам... Они уже готовые люди. Да, это уже люди, на которых приходит хореограф и ставит. Все, это профессиональные люди, у них нет вопросов, они просто молча стоят и сзади учат хореографию. И, допустим, с ними не надо столько отрабатывать. Они уже в чистом виде владеют своим телом, они в чистом виде танцуют. Но это ведь не всегда есть хорошо, особенно для преподавателя, потому что ты же как бы взращиваешь то самое зерно, вкладываешь в них те или там иные элементы, которые считаешь нужным. Ну, конечно, но дело-то в том, что если речь идет о детском коллективе, конечно, и понятно, что какое-то зерно я им закладываю, а если речь идет о профессиональных коллективах, то там, наверное, залетных-то людей нет. Люди конкретно выбрали эту профессию, и когда... И педагоги тоже разные бывают. Есть те, которые пошли, и им нравится так, как мне в коллективе, в детском. Вот. А есть педагоги, которые... работают в театрах, работают на больших площадках и с профессиональными коллективами. И, допустим, с детьми они могут заниматься, но им, допустим, это не нравится. Вот. Есть куча педагогов, которые могут преподавать, но они не преподают, потому что не могут с детьми найти общий язык. Они как танцовщики сами обалденные. Вот. Они могут с профессионалами работать, но, допустим, с маленькими детьми они поставят, но они удовольствия от этого не получают. А мне нравится. Да, кто-то наоборот. Да, абсолютно, да. Ну, мы заговорили о том, что в дивертисмент приходят с детства, да, ну, чуть пораньше, когда ты становишься подростком. Кто может попасть в коллектив и когда? Какой возраст? Беру я детей с 1 класса. Младше не беру, потому что я один, и у меня нет педагога на данный момент, который бы мог еще мне в помощь заниматься с детьми. Потому что младший возраст — это, как правило, еще очень активные ребята, которые пока один занимается, второй в этот момент играет, третий плачет, четвертый лезет на потолок, а пятый в окошко. Вот, и получается из часу занятия, 20 минут я их успокаиваю, ну, дай бог, 40 минут мы с ними занимаемся. Вот, поэтому я стал брать просто детей уже 1 класса. Им уже можно сказать, ты уже не в детском садике, ты уже взрослый человек. Вот, поэтому, ну, и они поусидчивее уже все-таки. Вот, поэтому так. Коллектив преимущественно женский, да даже не преимущественно, а полностью женский. Вот руководитель только ты, единственный мужчина. Почему так? Почему одни девчонки? Были ли когда-то парни? Были парни, да, были и в младших составах были, и даже есть записи, где парни танцуют. Но пацаны в основном у нас, и это, конечно, очень здорово, что у нас очень развит спорт. Вот, парни все там. Это круто, это здорово, для нас это плохо, конечно, для хореографии. Вот. Но раз так получилось, я просто в один прекрасный момент понял, что, ну,
так произошло. Почему не работать только с девчонками? Вот. И как бы на базе этого можно делать прекрасные номера. И у нас получается как будто. И благодаря детям, я всегда повторяю, не благодаря только мне, благодаря детям. Им огромное спасибо. Ну, дивертисмент — это еще и визитная карточка культурно-спортивного комплекса. И со стороны люди смотрят и думают, это полностью женский коллектив. Наверное, туда и не стоит, вот поэтому никто и не идет из парней. Ну, возможно, да, были ребята, которые хотели, но все-таки женский коллектив, и там сосуществовать нужно. Да, уметь выживать. Ну, о направлениях танцевальных. Вот ансамбль современного танца. Но только ли современные танцы вы танцуете? Нет, да не к сожалению, наверное, даже к счастью. Так получилось, что коллектив современный, база, конечно, современка, но разные запросы от руководства, разные запросы от режиссеров. Вот. И разные форматы мероприятий. Разные форматы, да, абсолютно. И с точки зрения, допустим, танцовщика, это здорово, когда ты владеешь не только одной хорягой, а умеешь быть универсальным солдатом. Вот. И, допустим, тебе показывают какую-то лексику народную, и сейчас, допустим, тоже будет у русской песни 35-летие. Мы там будем участвовать, и там у нас будет один стилизованный русский номер, второй номер подтанцовки. Второй номер будет полностью на базе народной русской хореографии. Почему нет? Это же здорово. И детям это сильно интереснее, если в одном ключе развиваться. А если у тебя разные направления, то это круто же. И во многом универсальность она отражается на творческом росте коллектива. Конечно, да. Но вот в взаимодействиях коллектива с другими, у вас же постоянно коллаборации бывают с коллективом. Например, чаще всего, я так вижу со стороны, это детский театр балета, да? Да, мы нашли друг друга, называется. Девчонки между собой дружат. Да. Им легче. У меня нет такого понятия с кем-то конфликтовать. Я всегда рос в детстве еще в среде, когда было много коллективов. Вот. И да, была какая-то борьба, и мы так подпольно друг друга ненавидели, но тем не менее мы жили все в одном городе и как бы нормально общались все друг с другом. Вот. И вот этой борьбы как бы ее, с одной стороны, в Мирном не хватает. Ну, достаточно мало у нас все-таки коллективов. Но для нашего города, конечно, нормально, но все-таки хотелось бы конкуренции. Но в то же время она даже должна быть здоровой конкуренцией. Мы, конечно, в хорошем понимании конкурируем с балетом «Алмазы Якутии», но конкуренция-то здоровая. Это больше, наверное, рост. Девчонки с моего коллектива смотрят на девчонок с балета. Они учатся у них. Потому что ту школу классики, которую у нас преподают в балете, мало где, наверное, дают. Поэтому это тоже рост для них. Вот. А в свою очередь балет смотрит, наверное, я надеюсь, на моих и тоже чему-то учится. Вот. Ну и как бы, когда мы работаем в каких-то крупных проектах, мы выбираем, конечно, самые сливки из коллективов. И плюс ко всему для массы, вот, мы собираем 2 состава взрослых, и получаются хорошие номера. Вот такая коллаборация. Ну, а теперь поговорим о технической составляющей, даже не технической, а пошивочной составляющей. Вот люди интересуются, наверняка, сидящие в зале, смотря на все это яркое многообразие талантов на сцене. Кто придумывает костюмы для выступлений? Как это разрабатывается все? Это целый, наверное, ряд и комплекс работы. Бывает очень сложно придумывается какой-нибудь костюм. Бывает, сама тематика номера наталкивает на костюм. Угу. То есть вот мы сделали якутский танец стилизованный. Вот, и за основу взяты просто накидки, футболки, которые мы раздербанили, разрезали. Я нашел в интернете орнаменты и наскальную живопись, старую якутскую, и мы отразили это все в костюме. Прям дети сами в кабинете у меня сидели и краской рисовали. Вот. И получился вот такой вот костюм. Вот. Какие-то костюмы обговариваются
со швейным цехом, потому что там профессионалы и мастера своего дела, им огромное спасибо за это, они всегда помогут, поддержат. Вот. Ну и сейчас мы уже кулуарно об этом разговаривали. Новый тренд — это чаты, GPT, и всякие искусственные интеллекты. Правда, еще, конечно, не было еще ни одного у меня костюма, который прям взят оттуда, но сейчас в разработке костюм, номер уже готов, осталось костюм. Пока не буду спойлерить. Когда он случится, посмотрите, получился костюм или нет. Там эскизы были взяты с интернета, и часть эскизов как раз нейросеть сделала. Ну и абсолютно себе достойно получилось. Мне, по крайней мере, понравилось. Можно от чего оттолкнуться, так скажем. Но это мы увидим чуть позже, а чуть раньше, уже 13 апреля, увидим другие, тоже очень крутые костюмы в Мирном. Мы ждем все выступления дивертисмента на сцене Дворца культуры «Алмаз». Без слов называется концерт. Вот чем планируете наполнить программу выступления? Ну, наполнять-то мы, конечно, будем хореографией. На данный момент у нас чистого времени только танца на сцене будет 51 минута. Чистого танца? Да, только танец, 51 минута. То есть средний концерт мы всегда закладываем час 15, час 20. Если при всех хороших стечениях обстоятельств, вовремя посадка зрителя, никаких затыков, выходов и входов не было на сцене, все хорошо складывается, то самый оптимальный концерт час 15, час 20. То есть у нас сейчас только хореографии 50 минут. Но я читал, в афише было написано, что такой фишечкой является отсутствие ведущих, вот этих вот текста, лишних слов и так далее. Ну, а чем будете забивать остальное? Да, я как бы для себя, наверное, выработал такую себе концепцию, что каждый концерт — это без ведущих, то есть чистая хореография. Я мысленно когда-то себя настраиваю на тот момент, что я когда-нибудь сделаю танцевальный спектакль. Это моя идея, до которой пока я еще как режиссер не дорос. Вот. Хочется сделать. Но пока вот такие попытки у меня. То есть концепция, идея в том, что к каждому номеру через видеоконтент, либо это будет световое оформление, будут небольшие такие подводящие истории. Вот. Даже стихи будут. Вот. Но ведущих как таковых не будет. То есть каждый номер самодостаточный. Будет небольшие перед номером, либо перед блоком номеров будут какие-то подводящие эффекты, которые будут настраивать зрителя на тот или иной номер, на ту или иную композицию. Вот. Так что попробуем вот таким образом в этом году сделать. И я думаю, что не нужно будет никаких слов, чтобы зритель понял смысл какого-то номера. Это все мы увидим собственнолично уже 13 апреля в 15:00 на сцене Дворца культуры «Алмаз». И в завершении нашей беседы 25-летие коллектива. Ведь тоже состоится скоро. Да, скоро. Но об этом мы будем говорить накануне. Да, да. И вот, дивертисмент для наших зрителей, если вдруг кто не в курсе, как переводится? Дивертисмент вообще это ряд концертных номеров в каком-либо спектакле, либо балете, который не относится к основной части, основному сюжету, так скажем. Вот. Это такой термин, дивертисмент. Термин классный, коллектив основан с этим именем довольно давно. Вот. Менять я его не стал, когда пришел руководителем. Мне нравится. И очень всегда еще интересно, когда, бывают в нашем времени неграмотные ведущие на конкурсах, так, как правило. И они не знают, что это обычный термин, и произносится дивертисмент. Они думают, что это какое-то английское слово, и пытаются сказать «дивертисмент» ансамбль. И всегда это детьми воспринимается очень смешно за кулисами. Ну что же, аплодисменты дивертисменту. Большое спасибо за беседу. Мы желаем вашему коллективу достойно выступить и тем самым удержать и даже намного поднять планку фирменного ансамбля. У нас в гостях руководитель ансамбля современного танца «Дивертисмент» Александр Лаптев. Спасибо, что пришел. Спасибо вам.